На конкурс «Дети читают стихи». Левин Павлик, 4 года. Дедушки Махоев, сегодня дедушка со мной. У меня большой герой. Я трогаю медали, я одена рукой. Вон ту под пуском дали, а он дед по Москвой. Забой один из кой, почет сидеть по сколам. Читай годы вива, завзять себе. Сегодня день победы, я деда обниму. И прошу шею беседы по страшной войне.